Дайте мне атлас, пожалуйста. Итак, что у нас? Насморк, кашель, простуда. Да. Сейчас привыкну еще. Че, прививки от гриппа, простуда же. Шок-контент. Ольга Евгеньевна и Елена Телицына советуют поставить прививки от гриппа, чтобы не болеть. Всем привет. Ты уже включила? Да. Как же так? Уже 100 человек на нас смотрит. Как мы тут с вами шутки шутим. Начинайте. Елена Телицына. Я смотрю просто, чтобы побольше людей подключилось. В общем, всем привет! У нас сегодня с вами тема ОРВИ, кашель, сопли, насморк, ну, в общем, все, что с этим связано в преддверии зимы. Мы решили выйти в эфир. В общем, 139 человек нас смотрит. Ну, давайте я немножко расскажу свой опыт. Как было у моего ребенка. Я сегодня специально сегодня мы ходили в поликлинику, брала карту я, потому что мы после отпуска брали у терапевта справку о том, что не болеет ребенок. Мы сейчас только за этим туда ходим. Так вот, у моего ребенка вся карта была полностью, ну я не знаю, она вот такая толстая, и там каждый месяц вызов врача на дом, высокая температура, насморк, кашель и все время какие-нибудь осложнения. Мы там 2 раза лежали в больнице в инфекционной, то есть чего только не было. И то есть болел бесконечно. И когда мы, во-первых, это получается 2 года назад, поменяли полностью питание, убрали, естественно, всю молочку, дрожжи, все, о чем вы говорите, сахар вообще минимизировали. Соответственно, у меня сын привит, очень много у него прививок на самом деле стоит, и там были осложнения, но не об этом речь. Перестали тоже все делать. Все, у меня 2 года, почти за 2 года у ребенка, наверное, несколько записей только о том, что вот либо мы куда-то уезжали, пришли за справкой, либо один раз он у меня болел, но и то нам врач там выписывал антибиотик, мы справились без антибиотиков, фарингит у него был. Вот, то есть, грубо говоря, такой личный опыт. Ну и плюс, когда я стала изучать психосоматику, потому что с точки зрения психосоматики у детей очень часто это с конфликтами связано. То есть воспаляются глаза, это значит не хочу видеть, нос, это значит не хочу ощущать, не хочу быть в этой обстановке. Например, он в детский садик пришел, и что, ему там не нравится. Почему дети болеют очень часто, когда они только-только приходят в детский сад? Потому что им непривычно, они были всегда под опекой мамочки, он был такой один, важный, главный, а тут он приходит в коллектив, их 30 человек, и, грубо говоря, на него никто так уже внимания не обращает. И, соответственно, другой ребенок может и игрушку какую-то отобрать. Всякие конфликты там могут среди детей быть, а они маленькие, они все воспринимают так буквально. То есть, если вот не хочу ощущать, не хочу здесь находиться, поэтому начинается вот это все. Слух тоже не хочу слышать. Почему воспаляется горло? Это невысказанные конфликты. Например, воспитатель отругал ребенка, а он ведь маленький, он не может ничего ответить. Он, может быть, внутри разозлился, и вот эта злость, чувство его, осталось внутри. Или мама тоже могла также наругать, а он не может ничего ответить ей, и, соответственно, это все остается. Поэтому что важно делать? Важно разговаривать со своим ребенком. И я недавно тут читала такой пост, что у ребенка нужно спрашивать не такие дежурные фразы, типа, ну что, как у тебя дела? Когда так вот такое спрашиваешь, любой человек скажет, нормально и нормально. А нужно ребенку интересные вопросы задавать. Что у тебя сегодня было самого интересного за день? С кем ты сегодня подружился? Что вы сегодня кушали, например. То есть задавать конкретные вопросы, выводить ребенка на диалог, потому что именно в диалоге можно обнаружить какие-то конфликты, какие-то на что он обиделся в течение дня. То есть и это важно проговаривать, потому что с точки зрения психосоматики мы когда разговаривали, почему включаются психосоматические вот эти все проявления, именно потому что ребенок остался один на один с этим, он это не проговорил, у него все эти эмоции внутри остались.
Если он с мамой поговорит, и мама его поддержит, там, скажет, ну, ничего страшного, сынок, там, или предложит ему какой-то другой вариант развития событий, то есть, что он маленький, он может, ему может казаться, что там машинку у него отобрали, все, конец света, а мама может там какой-то другой вариант предложить, и тогда, скорее всего, уходят такие проявления. Вот. Ну а Ольге Евгеньевне мы даем слово. Она нам расскажет с точки зрения врача, как все вот это лечить, как лучше не то, что лечить, лучше как сделать так, чтобы до этого вообще не доходило. По себе я тоже заметила, что чистое питание практически гарантирует отсутствие любых ОРВИ, соплей, насморков и так далее. То есть сколько у меня раньше этого было, я прям помню эти ощущения, когда комок вот этот соплей в горле, везде вот это все стоит, это ужасно. Всю зиму вот эта слизь. С утра встаешь и высмаркиваешь это, и хочется выплюнуть это, и, в общем, оно копится. Сейчас практически такого нету. Поэтому питание — это 100% важно. Вот, ну, у нас уже 279 человек смотрят, пока я тут. Да, прямой эфир мы запишем. Так, давайте надо вас как-то тоже в кадр. Поближе, Может, вы здесь лучше садитесь сюда. Вот так. Да. Добрый вечер. У нас сегодня тема по сезону. Поскольку во дворе слякоть, туман, грязь, скоро снег и вирусы гриппа начнут у нас с вами. Они уже летают, но их будет еще больше скоро. И вот наша задача сделать так, чтобы мы с вами, наши детки, к этим вирусам были равнодушны, скажем так, да? Вот он зашел и вышел, наш организм смог его побороть. Как же это сделать? Какие же есть методики интересные, какие принципы оздоровления присутствуют с точки зрения альтернативной медицины, да? Хоть как бы мы родом из официальной медицины, но тем не менее на сегодняшний день уже больше 20, наверное, уже около 25 лет мы занимаемся методами, которые не связаны ни с лекарствами, ни с таблетками, ни с прививками. Но давайте начнем с самого простого. Вот сейчас у нас уже рекламируют прививки от гриппа. Вы знаете, мы не будем вас ни в чем убеждать. Я думаю, что каждый человек вправе решить свою судьбу и судьбу своих детей самостоятельно. Вот наша задача только с вами поделиться нашим опытом, нашим примером. А вот ваша цель уже принять правильное решение. Я думаю, что вы его примете. Вот смотрите. Дело в том, что вирус гриппа, вот это даже, ну вот и не медику понятно, вирус гриппа, он мутирует даже чаще, чем в секунду. Этих штаммов вирусов гриппа, их, не знаю, миллиарды, я не знаю их сколько. Все зависит, какая температура, в какой день, какая влажность, в каком регионе. Прививку ставят одну от гриппа всем. Вы понимаете, это просто даже с точки зрения, я пока просто говорю сам момент, что как можно определить, какой вирус какого штамма будет в этот день, в этот час, в это мгновение, именно вот здесь в нашем городе или там в другом городе, процветать. Это же нереально, вообще нереально сделать, понимаете? Поэтому смысл вообще, это первый вопрос. Второй вопрос. Естественно, в любой прививочный препарат там есть консервант. Там есть консервант, который, естественно, нужно будет опять вывести печени, в первую очередь ударная печень идет. Кроме того, есть вот практически все прививки, они основаны на ртуть-содержащих веществах. А ртуть, вы сами знаете, это яд, это мина замедленного действия. Далее, момент такой, опять патогенез, то есть, а как он, вот этот вирус, как он в организме проникает к нам? Все знают, он поступает через слизистую рота носоглотки, так? И организм постепенно готовится ко всем фазам. То есть он на всех путях встречает, открывает определенный шлагбаум, что встретить вирус. Да? Сначала слизистая носа, хоп, организм уже подал инструкцию, что вот вирус попал, что нужно уже лейкоциты подготовить. Да? Потом он попадает в кровь, потом дальше уже по всем органам. И организм постепенно, планово готовится к встрече этого вируса. Он готовит свои вещества, свои лекарства.
Таким образом, постепенно, медленно вырабатывается, что иммунитет, пусть даже к суперсильному вирусу, не знаю, там, какому-то навороченному уж чрезмерно, да, такому вредному вирусу, злостному. И другой вариант, прививка. Да, говорим, ослабленный вирус, но мы его куда сразу вводим-то? Он же минует все стадии естественного проникновения в организм и поступает сразу куда? Вводим, в кровь поступает. В результате иммунная система, она ошарашена, она вообще не понимает, как это так. 2-3 шлагбаума пропущено, организм вообще не знает, он в панике, он не понимает, что происходит. Ему сразу в кровь, бабах, и вот эти вот микробики залетели. Естественно, шоковая реакция, я говорю образно, возникает шоковая реакция для организма. И вот даже с ослабленными вирусами организм не может побороть, даже, допустим, какой-то относительно крепкий организм с хорошей иммунной системой, при введении внутрь он все равно заболеет. И заболеет сильнее, чем если бы этот вирус уже попал более сильным, но естественным путем. Вы понимаете как? А если уж у нас дети на сегодняшний день, дисбиоз кишечника присутствует практически у каждого первого, даже не второго, у каждого первого, только в разной степени выраженности. И у меня он тоже есть, хоть я уже 20 с лишним лет животом занимаюсь, там, брюшным мозгом и всем остальным противопаразитарными моментами. Он у всех есть, с учетом сейчас жизни, экологии, нагрузок разных жизненных. Вот. Другое дело, если это организм совсем ослабленный, человек тяжело перенесет, и могут быть осложнения, вплоть до пневмонии, комы и так далее. Если относительно крепкий, он, может быть, легко перенесет. Но все равно переболевают. Ну, понимаете? А если бы это допустить вариант естественным путем заразиться, может быть, ты вообще бы не заметил, у тебя организм бы сам справился, но, может быть, что-нибудь у тебя там бы пощекотало чуть-чуть в носу и все. Вот вам вирус гриппа, вот вам прививки. А теперь вы скажете, Ольга Евгеньевна, а что тогда делать? Вот что делать? Сейчас эпидемия гриппа, да, вот сейчас опять процветание, морозы начнутся, он будет распространяться, меняться, мутировать. Что нужно делать? Да очень просто. Самое простое средство бытовое от вирусов гриппа, в первую очередь, ну вообще от всех простудных моментов, мы рассматриваем на примере вируса гриппа, это кушать лук-чеснок. Ну, первые два варианта я уже не повторяю, вернее, просто скажу. Да, первое – это питание однозначно, исключить кисломолочные, хлебобулочные и сахаросодержащие продукты, это однозначно, хотя бы на период вот осенне-зимний. Дальше. Второе – психосоматика, то есть что? В целом, Лена хорошо вам сказала, включите радость. Вообще основное предназначение родителей научить детей что? Вообще многих педиатров нужно научить спрашивать, когда мама приходит с ребенком на прием, первым делом нужно спрашивать, какая обстановка в семье, что кто происходит это будет, Лена? в семье. Это нереально. Ну, пускай хотя бы они знают, что первым делом, если ребенок заболел, нужно задуматься. Ну, пускай хотя бы те, кто смотрит, они задумаются и поймут. Первое дело — это какая обстановка в семье, какая обстановка в садике. Может, ребенок настолько там сильно ему некомфортно там в садике или где-то в каком-то обществе, что вот он это включает. А еще я бы хотела затронуть тему как раз этой симптоматики, да, то, что вот сопли, кашель, температура, это же все не сама болезнь, это просто симптомы, которые сейчас проявляются, и которые не нужно останавливать на самом-то деле. Дело в том, что сейчас завершу момент. Я хотела сказать в завершении про грипп. Нужно включить два основных важных момента. Да? Это включить состояние собственного иммунитета. Он вырабатывается только в тех случаях, когда здесь радость внутри находится. Может любой микроб, любой вирус, любой грипп, организм может сам победить, потому что в этом состоянии у человека включаются собственные все иммунные системы. Поэтому в этот период самое лучшее средство, да, конечно, это природные фитонциды, антибиотики, это лук, чеснок и гвоздику сосать, пожалуйста. Я уже сразу рецепты вам говорю. А во-вторых, это включить радость. Больше танцуйте, пойте, играйте с детьми. Я не знаю, какие-то шутки, прибаутки, что-то придумывайте для того, чтобы ребенок тоже отдохнул, расслабился, и чтобы у него пошел сам процесс оздоровления. А теперь давайте рассмотрим, почему происходит вот действительно, проявления-то все же знают. Насморк, кашель, горло красное, да, температура, озноб. Тут я думаю, что особо-то вот это, мне кажется, особенно про температуру надо сказать. Очень многие мамы, они прям бегут сразу же любую температуру сбивать.
Но, как показывает практика, когда температуру не сбиваешь, наоборот, легче болезнь проходит. Потому что Конечно. что такое температура? Температура — это проявление нашего иммунитета, это защитная реакция. То есть, если попал какой-то вирус, как организм его должен убить? Он тратит огромные свои силы и ресурсы на то, чтобы температуру поднять, для того, чтобы сжечь это все, всю эту заразу, чтобы ребенку проще было. А мамы что делают? Сбивают температуру, просто, то есть они борются не против вируса, а против собственного иммунитета. И после этого начинаются все осложнения. То есть ты организму не даешь нормально функционировать, нормально справляться с болезнью, сбиваешь температуру, и потом удивляешься, а почему осложнения пошли. Потому и пошли осложнения, потому что вы иммунитету не даете самостоятельно бороться с этим. Вот посмотрите, у нас такой Ну, атлас есть. Сейчас я прямо предвижу эти вопросы о том, что там бывает у детей при температуре, врачи пугают. Сейчас скажу. Смотрите, судороги, Софья Юрьевна. Судороги, Вот у нас нет, есть еще такой там атлас что-то- проекционных зон. Я уже даже забыла, мне постоянно про это пишут. Эписиндром. Вы как невролог расскажите. Сейчас все расскажу. Вот посмотрите, здесь на 34-й странице у нас есть так называемые уровни здоровья. Видите уровни здоровья? Первый уровень, второй уровень, третий и четвертый уровень. Так вот, на первом уровне это по Витулкасу. Острые состояния у человека должны быть примерно один раз в 1-3 года. Температура при этом должна подниматься выше 38,5 градусов. Продолжительность болезни должна быть, это здоровые люди, сейчас вам говорю, от 1 до 3 дней, то есть без лекарств, я имею в виду химических препаратов, без антибиотиков, без жаропонижающих средств химических. Человеческий организм, без разницы, это ребенок или взрослый, он должен выздороветь в течение от 1 до 3 Вот дней. это, кстати, классная тема. я Это тоже выздоровление полное и быстрое, без лекарств. Это здоровый человек, он должен обязательно давать температуру хотя бы раз в 3 года. Это первое. Второе. Потом отдельно по температуре скажу. Второй уровень здоровья. Острые состояния уже бывают 5-6 раз в году. И температура у таких детей и взрослых, она уже ниже 38,5 градусов. Почему? Потому что температура только лишь выше 38,5 дает возможность сжиганию всей инфекции. Если температура поднимается выше этой цифры, все, они погибают, исчезают, лизируются. Если она ниже, то все вирусы, грибы, бактерии начинают процветать, мутировать, изменяться. Особенно если дают химические антибиотики. Они мутируют, изменяются и стают адаптивными уже к этому антибиотику. Через месяц-два или даже в этот же месяц ребенок опять заболевает, ему опять дают, а ему уже не помогает. Он уже теперь не неделю-две болеет, а 2-3-4 недели начинает болеть, ему ничего не помогает. Один пропили, другой, третий. Вот. И здесь же на втором уровне выздоровление затягивается. Уже шлейф из кашля присоединяется, насморк присоединяется. При частом подавлении температуры наступает переход в третью группу. То есть уход в хронические формы. ЧБД. Если... Часто болеющий ребенок, мы пишем диагноз. Вот смотрите, если температура выше 38,5, это хорошо. Это значит, что сильный иммунитет. Конечно, совершенно вот, верно. Запомните это, поймите, пожалуйста. Раньше вот мы как раз были где-то здесь, а сейчас у меня ребенок вот так здесь. болеет. Вот то именно. есть за 2 года восстановили ребенку иммунитет. Классно, мне вот этот уровень здоровья вообще понравился. И вот смотрите, третий уровень, сейчас я про все 4 расскажу. Третий уровень. Острые состояния вялые, подъема температуры нет. Есть хронические болезни, возможно расстройство ментальной и эмоциональной сферы. Сегодня у нас такой ребенок был. Ребенку почти что 6 лет уже, 5,5. Говорю, покажи язык, он вот так рот стиснул, закрывается вообще. Начали смотреть, он меня взял так за руку и щипать меня начал. Говорю, какой ты молодец, как хорошо ты можешь драться, говорю, щипаться, понимаете, то есть, а у ребенка печень, у него простудные вообще непроходящие болезни, ему тяжело, он не может это сказать, то он вредничать начинает, мать там в панике, в шоке, второй ребенок родился, 2 годика у девочки, и она вообще, я вижу, что у нее там, знаешь, уже вообще кризисное состояние у матери, отец вообще молчит, сидит. С ребенком в 5 лет не справляются, он творит там непонятно что везде, неуправляемый вообще, в садик даже не могут водить уже ребенка. Болеть не перестает, и психика полностью нарушена. Так вот, про третий. Вот он в хронической форме уже. Значит, здесь уже при переходе на второй уровень возможны частые острые состояния с температурой ниже 38,5, которую нельзя подавлять. Я сейчас про температуру отдельно еще скажу. И есть еще, ну, если со стороны детей, вот третий уровень здоровья брать, такие дети каждый месяц практически болеют, минимум раз в квартал. То есть они из одного насморка переходят в другой. Кашель
вроде бы сухой, потом влажный, потом опять сухой. То есть каждый месяц у них непроходящий кашель, непроходящие сопли. То горло, то насморк, то кашель, то все вместе. И вот. И дальше уже 4-й уровень здоровья. Острых состояний практически нет. Подъема температуры нет вообще. К нам пациенты приходят и спрашивают: Ольга Евгеньевна, а такое бывает? У меня температура 34. Выше 35 вообще не поднимается. А в прошлом году была пневмония 35,5. Даже 36 не поднялось, понимаете? С пневмонией лежат люди. Температуры нет. Иммунитета нет вообще, подавлен полностью иммунитет. Если это уже тяжелые хронические болезни, излечение практически невозможно, ну, с точки зрения официальной медицины, с точки зрения альтернативной, я думаю, возможно. И возможно лишь облегчить симптомы с помощью различных практик альтернативных, тут пишет Витолкас. Ну, замечу обратное, вот какие бы тяжелые пациенты к нам не приходили, если наладить просто элементарно культуру питания, навести чистоту, порядок, изменить состояние в психоэмоциональной сфере, люди перестают болеть, они становятся совершенно другими. И вот по температуре еще. Существует опасная ситуация, и она правильная. Педиатры честно говорят, что это возможно. У детей, особенно до 3 лет, у них мозг так устроен, что он способен давать реакцию в виде судорог. Называется субфибрильные судороги, когда на высокую температуру ребенок теряет сознание, впадает в кому, его начинает трясти или тянуть, там разные судороги бывают. Либо клонические, либо тонические, если тянет. Вот. И те, и другие опасны для жизни. И поэтому педиатры честно говорят, нельзя до 3 лет температуру держать. Может быть потеря сознания, могут быть судороги, может быть кома. Другой вариант, смотрите, можно, надо только сделать так, чтобы мозг не перегревался. Это очень просто. Вы берете влажную тряпочку, кладете на лоб, можно ее смочить яблочным уксусом, чтобы токсины через кожу еще выходили. Все тело тоже почаще протираете, чтобы не было перегрева организма. Мозг, виски, постоянно тряпочку менять, она горячая, или переворачивать ее. Тогда перегрева мозга не будет, а инфекция внутри будет сгорать. Если мы понижаем температуру, делаем, вот к нам приходит 39, 40, 41, знаете, сколько таких детишек уже? Мамочки уже, у них страх прошел, они уже с температурой 39-40 на руках тащат сюда детей. Ну, кто вот в переходном периоде находится, говорит: Ольга Евгеньевна, а что можно сделать? Я говорю: так вы же знаете, а у них все равно страх, как бы еще прошлых, что опять на месяц на больничный, опять в стационар. Я говорю: ничего страшного, давайте. Питание соблюдают, капельница ректальная, капаем кислородик, касторочку даем, адсорбенты природные, пипидол, все. Ребенок через день, 2, 3 становится здоровый. Буквально на 2-й день, к вечеру уже после первой работы с животом и кишечника, ребенок начинает температуру самостоятельно понижать, без химических жаропонижающих средств. Другое дело, мы должны помогать организму, что токсины с потом вывести наружу, разгрузить печень, разгрузить почки. И параллельно это же будет давать вам снижение температуры, естественное только. Что к таким средствам относится? Это липа и это малина. Малина ягода, всегда дома замороженная, особенно у кого дети есть, да даже и взрослые. Взрослым это больше надо уже для разжижения крови, а детям это больше надо, ну как и для разжижения крови в том числе и для как жаропонижающие средства. Все. И липа, цветочки липы, вот они не портятся. Вот это все одно в морозилке, другое на полочке в шкафчике у вас лежит в аптечке. А тысячелистник? Он мягко, он больше для желудка идет. Основное жаропонижающее средство — это липа-малина. Вот 2 препарата дома всегда должны быть. Далее. Вы даете это все ему, поете, укутываете, тряпочку на лоб надо, чтобы он пропотел. Очень хорошо делать микроклизмы. Это тоже бытовой вариант. Есть вот какая-то грань, вот понять, да, все-таки бывают диагнозы действительно опасные, когда там что-нибудь, как менингит какой-нибудь начинается. Вот есть какая-то грань, как маме понять, все-таки нужно бежать скорее к врачу? Как ты грань? Здесь я ведь за все случаи не могу, Лена, ответить. Ну, вот конечно, может быть грань, может быть и кома, может быть и менингит гнойный, энцефалит, что угодно может быть. Как понять маме? Ну как она поймет? Для этого надо или нет? Это надо посмотреть менингиальные симптомы. Я же сейчас не могу вам статус неврологический описывать. Ну, я не знаю, но обратитесь. Ну, первое, что вы должны сделать, ну, липу-малину можно заварить. Клизму-то можно очистительную поставить, хоть даже там сложная ситуация. Ребенку все равно уже легче будет. Делайте дальше клизму.
Микроклизму на стакан воды, вот на стакан водички наливаете десертную ложку перекиси, на такой маленький, если стаканчик, и десертную ложку сиропа корня солодки. Можно без него, просто перекись. И делаете груши микроклизмочки. Если температура, можно 2 и 3 раза в день делать. После каждой микроклизмы температура сама спадает. Потому что это кислород, он мгновенно всасывается в кровь, и организм начинает уже поднимать иммунитет самостоятельно. Ведь у нас самими клетками, лейкоцитами вырабатывается перекись внутри, она есть эндогенная. А здесь мы ее вот даем внутри ректально в виде микроклизмы. Во-первых, он прокакается, там куча слизи отойдет, точно так же, как слизь с носа отходит, точно так же огромное количество слизи выходит оттуда. Все, ребенку тут же становится лучше. У него он сразу же засыпает, поспит, пропотеет, температура после, обычно, если еще массаж вятский живота делаем, там вообще мгновенно они восстанавливаются. Там же чуть-чуть спазм снять, уже печень включается свой дезинтоксикационный, эту функцию, и все начинает восстанавливаться у ребенка. Но вы пока не знаете, не владеете, просто можно, просто патагонная, естественная клизмочку сделать и коррекции в питании. И включить радость, матери радость. Надо радоваться, что у ребенка классный иммунитет. Температура 39-40. А ведь и вот мы этому учим родителей. У таких детей, у таких дети таких, я уже запуталась. В общем, дети такие быстро выздоравливают. Родители, которые научили радоваться. И говорит, классно, Ольга Евгеньевна, теперь я понимаю, если температура 41, это значит иммунитет хорошо работает. Он включился и лизирует, растворяет все вирусы, грибы, бактерии, которые попали в организм и вызвали где-то воспалительный процесс. Без разницы где. Но мы сейчас про горло с вами насморк говорим. Ситуация была у девушки знакомой, они полетели в Турцию, и там вирус Коксаки подхватили 2 детей. Да. Дочка и сын. Так вот, у дочки поднялась температура выше 40, которую не могли сбить. То есть она пыталась сбить лекарствами, но они не смогли сбить. Она не сбивается. Да, а сыну сбили в итоге. У сына не поднималась такая высокая, но вот ему тоже сбили. Так в итоге дочка на следующий день все, никаких проявлений, а сын еще 2 недели ходил весь в пятнах, он покрылся весь этим Коксаки вирусом, он же там дает. А потому что, смотрите, как только температуру сбили, иммунитет, он не может мгновенно выработаться, ему надо хотя бы сутки. Минимум, максимум 3 для здорового организма. Нужно определенное время, чтобы выработались клетки против этого вируса. И как только организм это вырабатывает, все, температура сама падает, ее по ненадобности, ее сбивать не надо. Надо уметь ждать, но надо, чтобы не навредить мозгу, вот обязательно, чтобы не было перегрева, что-то холодненькое сюда на лоб. И обтирать, чтобы... Во-первых, токсины выходят все, почки, печень разгружаем через кожу, а во-вторых, еще и температура на 1, 2, 3 градуса всегда снижается, если тело протирать кисленькой уксусной водичкой. Вот. А вот, смотрите, при температуре свыше 40 разве не происходит денатурация белков? Вы знаете, в природе все предусмотрено. У нас температура 41-42 даже бывает. У нас даже такой метод есть. Лечение онкологических заболеваний с помощью подъема температуры. В Новокузнецке у нас пациент с раком прямой кишки, он тут перестал сейчас ездить, сейчас на Капельнице, на Солодовникова ходит. Опухоль не растет, уменьшается в размерах, прекрасно работает, живет. Вот. А раньше он ездил туда, ему температуру поднимали 42-43 градуса, ну там специальные, что-то с ними там делают, вводят. Зачем да не смертельно. Но 41 точно 42 спокойно можно выдержать. Денатурация белка как? Ну она, конечно, происходит, но человек все равно живой остается. Там происходит перепрограммирование вообще. Температура, вот смотрите, для чего нужна вообще температура? Вы четко должны понимать принцип патогенез, тогда будет все понятно. У вас пока что страх. Денатурация белка, субфибрильные судороги. Ну, конечно, я же вам объясняю, что надо делать, чтобы этого не произошло. Вы должны просто помогать организму справиться с этим. С перегревом мозга сказала, теперь сам принцип поймите. Смотрите, когда поднимается температура в человеческом организме, в этот период все вирусы, грибы, бактерии, они начинают разбегаться по углам, растворяются. Это первое. Второе. В самом организме начинают вырабатываться вещества, которые против этого вируса. И даже если через год, 2, 3 опять этот вирус гриппа будет процветать в регионе, то ты уже никогда не заболеешь, у тебя выработанный иммунитет. Вот с возрастом такой иммунитет у нас образуется. Люди реже и реже болеют. Дальше, следующий момент. Когда температура поднимается выше 38,5,
в этот период происходит перезагрузка мощная на клеточном уровне. У нас есть специальная техника оксигенотерапии, мы капаем солодовниковую капельницу, там тоже 41 и даже 42 иногда поднимается температура. И человек перезагружается, то есть идет обновление полностью всего организма на клеточном уровне, не только вот на уровне там всех органов тканей и вирусы там исчезают, а именно еще на клеточном уровне. Как обновление полностью организма, это тоже важный момент. Ну и потом, когда высокая температура, человеку надо просто полежать, ему надо отдохнуть. Просто выспаться, пропотеть, выспаться, все, что нужно, чтобы выздоровел человек. Ну и чтобы облегчить состояние, да, вывести токсин. Ну что, клизму нельзя поставить, что ли? Ну не обязательно же на мок ехать. Ребенку вообще нельзя до 9 лет мок, поэтому берете либо очистительную клизму, либо микроклизму с перекисью. Вот и все. 2-3 дня, ну от силы 5-7 дней ребенок должен и взрослый выздороветь самостоятельно. Ну вот, по температуре все. А теперь... Вот еще там вопрос. А если у ребенка свыше 39 градусов глюки начинаются, бредить начинает, это с чем связано? Так это тоже галлюцинации. Это показатель того, что у ребенка вообще почему? Ведь не у всех детей бывают субфибрильные судороги и галлюцинации при температуре, только у тех, у которых присутствует недостаточность работы печени и почки, почек обеих. Присутствует гипертензионный синдром. Образно говоря, моча ударяет в мозги, и поэтому, когда высокая температура, мозг кипеть начинает, он дает судороги или галлюцинации, чего в норме быть не должно. В здоровом организме ни галлюцинаций, ни судорог быть не должно ни в каком возрасте. Вот, мои хорошие. А в баню Теперь... спрашивают, можно? Нет. Вообще есть методика, я была на одной из конференций, правда, я ее не использую, но я четко понимаю, что это работает методика. И кто не боится, это можно делать. У нас, значит, они выступали, они так лечат вообще все болезни, которые с температурой. Вот к ним приходят с температурой. Они берут и ледяной водой обливают. Каждый день и обливают несколько раз в день. 2, 3, 5 раз в день обливают холодной водой. Через день, 2, 3 человек выздоравливает мгновенно. Но это надо психологически быть готовым. Ну, представляешь, тебе грудного ребенка начнут обливать водой ледяной? Я даже себя не представляю. Не говоря уж про взрослого. Взрослый психологически, а ребенок тем более. Если ты сам это не делал, как ты ребенка дашь облить? А у них и центр такой медицинский, они любую температуру, любое воспаление лечат холодной водой. И у них никогда не бывает переходов в пневмонию. Чтобы не нагреть еще больше, например. В баню нельзя. В баню нельзя, когда температура. Почему нельзя? Ну, хотя, может быть, и можно, я не знаю. Но вообще не рекомендую. В баню нельзя, потому что там же тоже перегрев. Организм сам тебе температуру изнутри дает. Зачем его еще в баню-то? Надо его просто уложить и баню в кровати сделать ему. Вот. Теперь посмотрите. Я хочу с точки зрения брюшного мозга. Да? Это наши базовые техники брюшной мозг. Я хочу показать, где у нас сидят все насморки с вами. Опять этот жаклс, наш любимый проекционный зон. Вот я вам уже показывала. Посмотрите. Вот так выглядит толстый кишечник у нас. Видите? Начальный отдел, поперечно-ободочная, нисходящий, сигма и прямая кишка. На другой цвет. Красным на красном не видно. Так вот, сейчас здесь, вы это увидели, как он выглядит снаружи. Теперь по проекционным зонам. Вот все насморки, все простуды сидят у нас вот здесь с вами, в начальном отделе толстого кишечника. Видите? Все аллергии в том числе здесь тоже находятся. Это правый нижний угол, где у нас с вами аппендицит находится. Вот он как раз аппендикс торчит. Видно здесь? Кончик. Так вот, это с кишечником связано. Если тут все забивается слизью, а если здесь забито, значит уже и нижние отделы, здесь тоже все углы, они все, вот как насморк первично возникает вот здесь, в кишечнике. Если здесь уже все забито, тогда начинает забиваться проекционная зона кишечника, наш с вами нос. Слизистая носа, еще раз отмечаю, это проекционная зона кишечника. Почему питание это помогает? Потому что вся растительная клетчатка, она же как метелочка, мягко здесь все выметает. Она наводит порядок, чистоту. Слизь вся выходит, слизь ушла отсюда, слизь ушла с носа. Ничего не стекает по задней стенке, здесь не откладывается, отек уходит. Эти, как они там, полинозы, все риниты, аллергические всякие, без разницы какие вирусные, все уходит. Поэтому очень важно, конечно же, детям в первую очередь вот с питания начинать. А дальше, если температура, клизмочки поделайте. Хоть очистительные, хоть вот микроклизмы с перекисью, я вам рецепт дала. Это все реально. Так раньше лечили всегда.
Ну вот, что-то еще хотела важное сказать вам по кишечнику. И бытовой вариант еще. Ведь дело в том, что 70-80% иммунитета у нас находится здесь в животе с вами, в нашем с вами брюшном мозге. И бытовой вариант восстановления этого органа, мозга брюшного, это просто полежать на животе. Ребенка, когда кладете, кстати, дети очень часто сами ложатся и взрослые на живот, вы делаете своим телом массаж внутренних органов, помогаете организму справиться со съеденной на сегодняшний день пищей, с какими-то нервами, перегрузками, там еще чего, умственными, физическими. Организм восстанавливается быстрее. Либо на мячике, на кулачках полежать. Вот другой вариант, это, конечно же, вот профессионально мы делаем уже вятский массаж живота. Это может научиться делать вообще не медик, даже любой. Кстати, сейчас ближайший семинар у нас будет в Москве с 28 октября. Кроме того, у нас с завтрашнего дня уже стартует программа. Мы подготовили... Все, кто хочет для вас более программу. Подробно, пожалуйста, курс Просто Health тут... у нас начинается завтра. Уже в это же время будет первая лекция там на тему питания, на тему самомассажа. Мы будем на этом курсе очищать печень, почки, сначала кишечник, потом печень, желчный пузырь, почки. То есть будем целый месяц практически работы поэтапно, под контролем, с заданием домашним. Кому вот это все интересно, приходите на наш курс. Тогда, вот цель-то у нас какая этого курса вообще, этого проекта, сделать так, чтобы было как можно больше людей профессионально подготовленных, то есть чтобы вы не боялись, вот такие вопросы не задавали, почему так, а почему это, вот при этом можно, при этом нельзя. То есть наша задача во всех вариантах объяснить вам и под наблюдением провести такую оздоровительную программу. Я бы сказала, это глобальный даже проект, когда так на расстоянии много людей начнут оздоравливаться. Представляешь? Это вообще моя мечта. Я всю жизнь мечтала, чтобы на всей планете Земля были здоровые люди. Мы занимаемся. Мы, наверное, притянулись, не зря, наверное, притянулись. Там, кстати, вопрос про температуру еще был. А что делать, если это, как называется, типа белая горячка, когда руки, ноги ледяные? Вот когда руки, ноги ледяные, вы кладете грелки. Здесь не надо раскрывать и обтирать. Здесь надо согреть ребенка или взрослого, разницы нет. Видишь, все зависит от типа нервной системы, еще от сосудов, от спазма, от психики, много. Один краснеет, ему жарко, а другой бледнеет, холодеет, умирает, можно сказать, образно. Его надо согреть, его не надо открывать, укутать, грелки к рукам, к ногам, растереть его до тепла прямо, чтобы он разогрелся. Дать кровообращение, наладить кровообращение в теле. А на голову все равно кладете прохладную сырую тряпочку, даже если руки, ноги холодные. Понимаете, что лоб-то горячий всегда. Просто есть два типа. Одного морозит, другого потеет, в жар бросает при температуре. Ну вот, друзья мои. По поводу кашля, я смотрю, там комментарии идут, там своя жизнь Кашель. в комментариях вообще, да? То есть тоже нужно понимать, что с помощью каши наш организм выводит слизь из легких. Вы понимаете, останавливать кашель, это значит оставить всю слизь там внутри. Очень часто бывает, что мамочки, они, конечно, лучше желают своим детям, сбивают там кашель, останавливают кашель, насморк, сбивают температуру. Вроде бы ребенок вылечился, снова идет в садик, через 3 дня снова попадает, снова заболевает. Почему? Потому что вы просто сбили симптоматику, но вы причину болезни никак не убрали. Если слизь, она там внутри скопилась, организм будет предпринимать всю новую и новую попытку выкинуть ее из себя, потому что она ему мешает. Все, что снаружи, это всегда лучше, чем оно осталось внутри. Даже когда меня спрашивают, когда начинается там понос, когда начинается рвота. Так это хорошо. Слава Богу, ребенка вырвало, значит, то, что ему там мешало, оно вышло, и все. Мамочки очень много боятся вот такого вот проявления. Смотрите. Слышно, но мне нужно поставить на зарядку. Вы говорите сейчас? Кашель может быть сухой, может быть влажный. Значит, сухой кашель нужно всегда перевести во влажный кашель, чтобы отошла мокрота. А почему вообще кашель происходит? Причина кашля. 99,9% кашля связано с наличием нематод. Это круглые черви, это гельминты, понимаете? И здесь важно обязательно проводить дегельминтизацию. Самое простое, доступное лекарство – это индийская касторка. Она сейчас есть везде. Не найдете индийскую, берите обычную, аптечную, только для приема внутрь. Еще косметическая для наружного применения касторовое масло, а вам надо для приема внутрь. Вот. И даете по столовой ложке. У нас в Ютубе есть благотворительный там
ролик записан, там час-полтора, наверное, рассказываю только про индийскую касторку. У Лены, наверное, тоже про касторку есть. У нас на ютубе с Ольгой Евгеньевной записано, кто вообще первый раз нас видит, очень много эфиров на разные темы. И женское здоровье, и детское здоровье, очень много всего. Пожалуйста, можете переходить и смотреть. Ссылка у меня в шапке профиля есть. И вот как вы только проведете дегельминтизацию, кашель полностью исчезает, понимаете? Потому что промежуточная личиночная стадия гельминтов при инвазии нематодами круглыми червями, она находится, промежуточная стадия, она в легких находится. В этот период здесь будет щекота, здесь будет кашель, першение. Вот дети каждый месяц болеют, каждый месяц у них бронхит. Потом предастма, потом астма. А это все лечится, убирается простым методом, дегельминтизация. Вот все просто вообще в жизни. Для начала коррекция в питании, это уже на 50% гельминтов становится меньше, потому что если вы только сладкое уберете, им уже питаться Про нечем паразитов будет. тоже есть отдельный, прям целый часовой эфир на ютубе. Тоже все можно смотреть. Ну вот, раз у нас тема кашель, насморк, я говорю Да, еще. да, Просто конечно. глубоко вы можете там Оно час-полтора. все между только. собой перекликается на самом деле. Все будет питание, все будет паразиты, психосоматика. Вот любую болезнь возьмите, и оно все Да. будет вот так переплетаться. Очень часто говорят, ну типа, почему приезжают люди с разными диагнозами, а назначение одно и то же, да? Потому что при любой болезни, вот курс мы будем завтра вести, это основа вообще здоровья любого человека при любом диагнозе. Чтобы кишечник правильно функционировал, чтобы печень, почки, желчный пузырь. Если это все не будет правильно функционировать, ни о каком здоровье там просто идти речи не будет. Поймите это не важно, какой вообще диагноз, с этого нужно начинать, это основа. Именно поэтому мы такой курс решили сделать, именно с обратной связью, потому что сколько бы мы ни снимали бесплатных прямых эфиров, вопросы, они все равно не заканчиваются, поэтому мы решили сделать так, что и теория будет идти целый час, и потом целая неделя поддержка в чате для тех, кто там будет такой курс, пакет покупать, и все это целый месяц будет идти, представляете? То есть... Цель какая, что вы за месяц уже вообще изменили качество жизни. Вот даже не приезжая к нам, ничего, можно сказать, бытовой вариант оздоровления, самостоятельный, без врачей, без всяких каких-то очистительных профессиональных техник, вы через месяц должны нам уже, у нас 5-й будет раз встреча, да, там вопрос-ответ уже подведение итогов, вы должны нам будете сказать уже результаты. Они правда есть, потому что индивидуальные консультации по скайпу мы проводим уже очень длительное время. И вы знаете, люди же шлют обратную связь. Они говорят: Ольга Евгеньевна, вот не могла родить, родила. Было высокое давление, нормализовалось. Был лишний вес, ушел. Была астма, исчезла. Была аллергия, прошла. То есть люди просто самостоятельно даешь им рекомендации бытовые, потому что ведь в разных странах даже вот люди не только то, что с нашей страны, ну кто-то не может приехать по разным причинам. И они начинают выполнять домашние задания, и у них потрясающие результаты, вы понимаете? И поэтому вот наша задача, цель вот этого проекта завтрашнего дня, который мы запускаем, сделать так, чтобы все, кто хочет быть здоровыми, вы бы стали здоровыми. Это потому что все реально, это просто, надо просто планово, поэтапно выполнять. Ну вот, многие просто еще боятся, поэтому мы сделали, да, вот чтобы вопрос-ответ был еще постоянно, чтобы кто-то из нас будет отвечать на ваши вопросы, чтобы вы чувствовали поддержку, понимаете? Ну, по поводу курса, у меня в последнем посте есть целый аккаунт, курс Health, там все расписано, и сколько стоит, и когда, и расписание прямых эфиров, все можете посмотреть. Завтра уже начало, в принципе, сегодня последний день, когда можно, ну, завтра еще до 6 вечера по Москве можно еще зарегистрироваться. Прямой эфир я сохраню, и на YouTube его тоже, скорее всего, выкину, если он не слетит у меня. Но, скорее всего, должно быть все нормально. Я еще, знаете, забыла вам сказать про нос, да, у нас же сопли, кашель, насморк, да, простуда. Рецептик для носа, так же точно как для кишечника. Вы набираете также в этот 1 стакан водички, но сюда наливаете уже 1 чайную ложку перекиси, можно даже пол чайной ложки. А дальше в грушу набираете и промываете нос. Одну ноздрю, потом другую ноздрю. Оттуда столько слизи выходит. Вы просто знаете, и чихание, и слизь, и пазухи, и гаймор, лобные, они все очищаются, прямо некоторые гной. Мы, правда, дома, вернее, здесь дома говорю,
капаем, у нас специальные капельницы идут назальные, но бытовой вариант просто медленно грушей, тихонечко, не сильно, потому что тут ведь у нас нос связан с глазом и с ухом, да, ухо, горло, нос, поэтому важно аккуратно, чтобы инфекция никуда не проникла. Тихонечко промываете, все. А дальше причину кишечник, питания, клизмочки, и вы выздоравливаете очень быстро. Симптоматическая, если температура, жаропонижающую даете. Простуда лечится элементарно, и простуде надо радоваться. У меня как-то в одно время, я вот когда нашла эту схему 4 уровня здоровья по Виталкусу, у меня, наверное, может быть, года 4 или 5 вообще температура не поднималась. Ну, как бы живешь, раз год пролетел, 2 пролетел, 3 пролетел. И раз вот эта схема мне попадается. Я, значит, ее прочитала, думаю, так, надо ее в атлас включить как раз. Значит, прочитала эту схему и сижу, думаю, а почему же у меня тоже столько времени нет температуры? Мне надо срочно, думаю, покапать себе Солодовникову, что ли. Вечером домой прихожу, ну что такое, голова в жизни не болела так сильно, вот просто разрывается голова на клочки, думаю, и немножко знобит, думаю, дай-ка температуру померяю. Меряю температуру, 39 температура. Думаю, ну сама же вчера попросила температуру, не надо никакую Солодовникову капать. А в понедельник у меня семинар по вятскому массажу, мне 2 дня только надо, чтобы выздороветь. Суббота-воскресенье. Так, цель даешь? Говорю, так. Гуреева Ольга, ты к понедельнику должна быть здоровой. Ну а как по-другому? Все, там народ уже приезжает, группа. Все, 2 дня. Пиявку сюда одну поставила. Я первый раз посмотрела, как пиявка работает при температуре. Почему поставила? Потому что мозги трещали, таблетки пить никакие не хочу, а пиявка, она же обезболивает. Думаю, 39, вдруг что-нибудь скрою. Думаю, поставлю на себе, это же можно эксперименты проводить. Поставила пиявочку, голова болеть перестала. Температура спала у меня сразу же к вечеру уже до 30, не помню, там уже не помню. Ну, короче, в субботу мне уже легче стало. Может быть, где-то 38 подержалась, в воскресенье уже 37, в понедельник 36,6, я все, рабочий человек. То есть вот 2 дня нормально. Но все равно надо себе, наверное, давать отдых. Так тоже нельзя работать. Надо. Ну, понимаете, я понимаю. Я работаю. Я понимаю. Надо себе давать отдых. Надо давать. И я знаю, в каком режиме вы работаете. Ну вот сейчас время 20-23 сидим. Какой 23? На работе. Иногда час ночи сидишь, еще отвечаешь. Ну это да. Ну ладно, выбрали же себе такую профессию, что делать? В некоторых случаях приходится, да, ремешок потуже завязать. И здесь нам помогает опять-таки наши методики. Вы понимаете, резерв у человека колоссальный. Когда ты видишь результаты от своего труда, усталость куда-то улетучивается, честно вам признаюсь. Когда ты делаешь дело, которое тебе нравится, и от него видишь результаты, утомляемости нет. Наоборот, подъем сил, энергии, бодрость духа, и хочется это делать, давать людям. Ну, конечно. Поэтому давай какие вопросы поотвечаем еще. Интересно. Мы с вами все разобрали. Кашель, насморк, горло, болезнь горла. Горло не было заявлено. У нас насморк, кашель и простуда. Все равно. Горло относится к проекционной зоне матки, если это девочка, женщина, и к проекционной зоне. Еще раз. Зона горла — это проекционная зона матка и простаты. И если там внизу живота дисбиоз кишечника, отек, горло будет все время красным. Такие дети и взрослые, они приходят и говорят, вы знаете, у меня вроде ангины нет, но горло все время красное. Я, говорит, к педиатру прихожу, мне опять пишут красное горло. Вот. Хотя ни температуры нет, ни кашля, ни насморка, ни ангина, а горло красное. Миндалины увеличены, то же самое, хронический тонзиллит. Ангина — это уже кризис совсем там внутри. Когда организм не справляется, зона проекционная начинает звучать. И она лечится тоже элементарно. Сколько случаев, когда температура 39, 40, 41, натуральная ангина с налетом белым, гнойная, лакунарная приводит детей, с миндалинами вот такими вот, с яйцо. Один случай был, я отправила вообще единственный случай, когда я после своей консультации отправила пациента к лор-врачу, потому что я не знаю, там посмотреть надо, чтобы исключить абсцесс. Потому что лимфоузлов таких я не видала. Температура 40, ребенок астенический синдром, его на руках просто принесли. 4 или 5 лет ребенка, я говорю, нет, давайте скорую, прямо здесь вызвали. Я говорю, вот пусть они напишут, что нет абсцесса паратензилярного, тогда ангину будем лечить. Написали, абсцесса нет, анализы взяли, но поставили инфекционную ангину сложнейшую, при которой лечиться только она заразная и только в стационаре. Они приезжие были, им на завтра надо уезжать уже. Они приезжают, я же им сказала исключить только абсцесс, написали там расписку с этой с инфекционной тяжеленной ангиной, мононуклеозом, приезжают сюда,
Говорит, только Евгения, все мы исключили, давайте все делайте, как вы обещали. Мы начинаем капать все везде, кислородик ректально, кислородик сюда покапали, массаж делать температурой, массаж баночки. Все наставили, к вечеру прихожу в кабинет процедурный, ректально ему капали уже второй раз. Сидит, играет уже ребенок, все порозовел, температура спала уже, на второй день они пришли, лимфоузел уже стал меньше, отек горла ушел, и они поехали домой вечером. Отец просто семьи у нас часто с тобой сегодня. Ну да, давайте немножко поотвечаем на вопросы. Ребенок выздоровел, хотя при такой ангине должен был лежать в инфекционной Короче, при больнице ангине нужно месяц. кишечник чистить надо, да? Так при любом. Танзелит лечится. Почему-то у нас сегодня все из-за слабого сигнала останавливается. Я не знаю, вы нас, наверное, слышите как-то пробелами. Давай какие-нибудь интересные Во вопросы. время гельминтной чистки вся семья заболела. Сопли, горло, кашель. Продолжать чистку. Что это такое? Что это значит? Продолжать чистку однозначно, только включить адсорбенты, помогать организму. Это пипидол, клетчатка, лен, рикицен, конопляная, льняная каша. И 70-80% растительной пищи в рационе. Или просто разгрузочные дни поделать. На тыкве посидеть, сок попить с водичкой. Что делать с пробками в гландах? Кстати, вот у меня же тоже был хронический танзелит всю жизнь мою. Когда я поменяла на растительное питание, у меня начали эти пробки отходить. Это такая вонючая ерунда. Отхаркиваться. Я заглянула там внутрь, у меня там прям гнойные пробки. Чуть-чуть пальчиком надавила, у меня стало это целый месяц, наверное. Каждый день я, наверное, как-то промывать надо, да? Эти пробки. Их надо полоскать перекисью 3%. Когда ангина, горло красное, можно прям каждый час 3% не разводя полоскать. Есть, конечно, специальные приспособления у лор-врачей с наконечником, там они прям в дырочку и вымывают. Но это надо к лор-врачу идти. Либо самим полоскать горло. Пиявки очень хорошо. Я не боялась, я залезла пальцем, да. все убрала. Или пальчиком, лопаточкой, значит, себе там выдавить и полоскать перекисью очень хорошо. Она дезинфицирует, дезодорирует, запаха не будет. И она, перекись туда же попадает, водичка, из лакун там все выдавливает кислородненько. Эту перекисью прямо ангины, танзелиты хронические, гнойные пробки. Всю жизнь там копилось это. Полоскать перекисью. Зубы чистить. Классный сейчас рецепт дам. Значит, экстракт пихтовый пьете внутрь, разводите по цвету, как кофе делаете, примерно чайная ложечка на стакан, мощный антиоксидант. И этим же экстрактом на зубную щетку, не растворяя, капнули одну капельку и чистите зубы, десна, язык, полощите горло. Вот. Сосновым экстрактом можно все тело в ванне растирать и питать. Это прекрасный противогрибковый препарат. Вот. Пихтовая, сосновая. Экстракты вот эти, вытяжки используйте и для приема внутрь, для полоскания, для чистки зубов, для тела. Во влагалище можно смазывать прямо там. Мужчинам головку полового члена, урогенитальная инфекция вся уходит. А с чем может быть связана температура 37, которая держится 2 года? Мы не сказали с вами про субфибрилитет. Сейчас очень модный диагноз, так и пишут врачи, субфибрилитет неясного генеза. Диагноз поставить не могут, а у человека температура 37, 37,2, 37,3, ну то есть не выше 37,5. И вот месяц может быть 2, может быть ремитирующее течение, то есть утром нормально, а к вечеру температура поднимается. Или день, 2-3 нормально, а потом опять поднимается. Или постоянно держится. Это одна причина. Вялотекущая хроническая инфекция, которую не может победить собственный организм. Иммунная система снижена у таких людей. И процветает вялотекущая инфекция. Он сильно заболеть не может, чтобы температура поднялась и победить инфекцию. И выздороветь не может. Знаете, как Г в проруби болтается, ни туда и ни сюда не может попасть. Называется субфибрилитет. Здесь надо поднимать иммунитет. Коррекция в питании, вязкий массаж, очистительные все мероприятия по кишечнику. Все надо делать. И противопаразитарка однозначно, потому что вот эти все, к сожалению, черви, они очень сильно подавляют иммунитет человеку, портят настроение ему, нарушают сон, подрывают иммунную систему, портят кожу. В общем, они разрушают организм. Они же нас едят, питаются нами, в нас писают, какают. И почки, печень не выдерживают элементарно вывести вот эти токсины с организма. Продукты метаболизма этих червей.
В норме, в принципе, они, в общем-то, у всех есть, но когда их запредельно много становится, тогда вот либо человек заболевает чем-то страшным, серьезным, либо иммунная система падает, бороться не может, уже вот это в субфибрилитет все переходит. Но это в любом случае вялотекущая хроническая инфекция, с которой не может справиться организм. Давай еще. Как избавиться от герпеса? Герпес – это очень нехороший вирус, очень нехороший. Если соединяются две молекулы герпеса, образуется уже онкология. В этой ситуации надо не только пить перекись, внутрь бытовой вариант, чайная ложечка на стакан, перекиси 3%, наливаете чайную ложечку на стакан, пьете 3 раза в день за полчаса до еды. Это и микроклизмы, которые я вам давала, ну и, конечно, тут надо капать уже лимфу, кровь чистить, потому что больше не берет. И поднимать собственный иммунитет, однозначно. У меня в носу раньше был, вот уже больше 20 лет, он у меня вот в такую погоду, хоть как... А горло вы и не договорили, как лечить-то в итоге? Полоскать, я же сказала. Сказали, что все сказала. проекция матки. Нет, я сказала, рецепты дала. Перекисью. Значит, по герпесу. Значит, у меня вылазил все время тут внутренняя перегородка носа. Не чихнуть, не высморкнуться, ничего. Что-то нам И сегодня вот- не везет, все вылетает. И вот уже вылетает. больше 20 лет, благодаря кислороду, перекиси, нашим практикам альтернативной медицины, он у меня отсутствует, слава богу. Так что это реально избавиться от герпеса. Про Что? паразитов спрашивают. Есть отдельный прямой эфир прямо на тему паразитов. Смотрите на ютубе. Ссылка у меня в шапке профиля на мой канал YouTube. Все видео я туда отправляю, чтобы постоянно были в доступе. Про болезненные месячные, матка тоже. Все женское здоровье там есть. Как после антибиотиков поднять иммунитет? Питание, пипидол, нарине форте обязательно пропить или биовестин. Бактерии, заселить бактерии туда. Если пиявки, возможность есть, пиявки ставьте, и вятский массаж живота обязательно. То есть надо поднять собственный иммунитет. Очень хорошо инулин, содержащие продукты питания. Любые. Это топинамбур, земляная груша, это вся растительная пища. Как вы относитесь к хлорофилу? Да положительно, конечно, хлорофилл, зеленка. Это же энергия. Это простая легкая энергия, где организму не надо ничего переваривать. Выпил, и сразу у тебя сила появилась. Соя держится 25 уже полгода. Что делать? Соя точно так же, как субфибрилитет неясного генеза. Что такое соя? Соя – это скорость оседания эритроцитов. Это показатель в организме точно так же вялотекущей хронической инфекции. В организме постоянный воспалительный процесс идет. Чаще всего это урогенитальная сфера, а дальше уже суставы. Мочь половая тоже дает соя очень часто. Ну и надо Как уже вы относитесь? исключать ревматоидные процессы и онкологию, если соя высокая. Как вы относитесь к повышенной дозе витамина С? Очень хорошо, только надо знать, кому можно, кому нельзя. Например, при оксалатурии витамин С часто в больших дозах пить нельзя, камни вырастут. А если при необходимости, Ну, именно при ОРВИ спрашиваю. ну, конечно, положительно, только положительно. Так мы и лечить надо. Витамин С большие дозы. Где у нас витамина С больше всего находится? Какой продукт содержит самое большое количество витамина С? Это редька. Редька черная. Поэтому раньше ей лечили всегда. Это еще и природный антибиотик к тому же. В редьку добавляете мед или через мясорубку редьку пропускаете, с медом разводите и по чайной ложке 3 раза в день. Все. Ребята, все, у нас осталась 1 минута, сейчас выключится, поэтому мне нужно закрывать, чтобы запись сохранилась. Все-таки очень много вы вопросов задаете, которые уже есть на ютубе, поэтому не поленитесь, пойдите посмотрите, там по темам прописано. Я думаю, вы найдете очень много информации полезной. Вот, поэтому сейчас мы уже закругляемся. А кто хочет, приходите завтра на наш курс совместный. Последний у меня в посте есть ссылка на курс Health, и там вся информация, которая вас интересует.